Здравствуйте, уважаемые телезрители! В студии Арифа Кабба, в эфире еженедельная передача «Вокруг Абхазии». Мы рассказываем о важных событиях во внешней политике, заметных мировых новостях, приводим мнения экспертов, анализируем происходящее. Итак, начнем. Ситуация на Ближнем Востоке, пожалуй, только продолжает ухудшаться, влияя также на регион Южного Кавказа. Несколько сотен бойцов сил специального назначения США прибыли на Ближний Восток, однако пока не имеют четких задач, сообщает в понедельник газета «Нью-Йорк Таймс» со ссылкой на источники в вооруженных силах США. Несколько сотен человек из сил специального назначения прибыли на Ближний Восток. Команда, в числе которых входят рейнджеры сухопутных сил и спецназ военно-морских сил, пока не получили конкретных заданий, говорится в материале. По мнению издания, они могут принять участие в обеспечении безопасности судов в Ормузском проливе, могут быть задействованы в попытке захвата острова Харк, имеющим ключевое значение для перегонки иранской нефти, или же могут быть направлены на захват имеющихся у Ирана запасов обогащенного урана. Спецназ присоединился к 2500 морпехов и еще 2500 моряков, которые уже находятся в регионе. По словам источников газеты, местонахождение спецназа засекречено, но они будут, цитата, на расстоянии нанесения удара по Ирану. Всего сейчас на Ближнем Востоке находится более 50 тысяч американских военнослужащих, что примерно на 10 тысяч больше обычного числа, напоминает газета. В то же время сообщается, что парламент Ирана собирается установить новый режим в Ормузском проливе, согласно которому Иран будет обеспечивать безопасность и взимать пошлину за проход, заявил член Комиссии национальной безопасности и внешней политики парламента Алааддин Баруджерди. По утверждению парламента в проливе будет установлен новый режим, приводит слова Баруджерди гостелерадиокомпания Ирана. Депутат отметил, что без разрешения Ирана кораблям не будет предоставляться право на проход Ормузского пролива. Исламская республика будет осуществлять обеспечение безопасности судов и взимать пошлину за проход. Полученный Ираном план США по урегулированию конфликта является нереалистичным, заявил официальный представитель МИД Ирана Исамил Багай. Те вопросы, которые нам были переданы под любым названием, как 15 меньше или больше пунктов, являются нереалистичными и нерациональными и чрезмерно требовательными, сказал Багай, чьи слова были опубликованы информационным порталом правительства Ирана. Он добавил, что все усилия Ирана в настоящий момент нацелены на собственную защиту. Контроль Ирана над другим важным регионом – это Ормузский пролив. Они думали, что Иран блефует и у него не хватит смелости, но мы сделали это решительно, и им не удалось нас остановить. Если даже американский флот не осмеливается входить в пролив, то как они рассчитывают, что туда смогут подойти флоты других стран? Мы предупредили, если их вооруженные силы войдут в этот район, это лишь усилит напряженность и приведет к более сложным проблемам. Ормузский пролив не закрыт полностью, он закрыт только для наших врагов. Мы находимся в состоянии войны, поэтому нет причин позволять проход их судам. Но для остальных он открыт. Многие страны обращались к нам с просьбой обеспечить безопасный проход. Для некоторых из них, наших друзей или по другим причинам, мы приняли решение помочь. Наши вооруженные силы обеспечили им безопасное сопровождение. Другая опаснейшая грань нарастающего конфликта в этом регионе – это атаки на иранские атомные электростанции, из-за чего всему миру, по сути, угрожает радиоактивное заражение. Нужно проводить полномасштабную наземную операцию с последующим привлечением радикальных каких-то там боевиков, которые будут прям с автоматами заходить там с гранатами в высокие кабинеты иранской власти и всех перестреливать. Но только в этом случае. Готов пойти Трамп на эту авантюру? Но если да, то флаг ему в руки. Трамп должен понимать, что после этого его кресло так зашатается. А если тем более он уже от отчаяния применит ядерную бомбу, но, чтобы вы понимали, половина его кабинета просто-напросто подаст в отставку. Потому что он войдет в историю как президент-неудачник, давайте так мягко скажем, лузер, который не смог ничего сделать, кроме как умного придумать, как ударить ядеркой. Поэтому он оттягивает время. Он надеется, что Иран пожалеет его и пойдет на попятную и согласится формально с тем, что они капитулировали. А иранцы, в свою очередь, решили его наказать.
Непрекращающиеся атаки на мирные атомные объекты Ирана подверг критике и российский МИД. Данные атаки заслуживают однозначного и решительного осуждения со стороны всего мирового сообщества. Продолжаются вопиющие нарушения международного права, и те, кто несет ответственность за подобный произвол, должны это понимать, заявила официальный представитель российского МИД Мария Захарова. Она также отметила, что о серьезности угрозы, которую противники Ирана пытаются игнорировать, а то и отрицать, обязано более внятно высказаться руководство МАГАТЭ. Надеемся, что оперативно получая объективную информацию о происходящем непосредственно на местах от иранских властей, гендиректор МАГАТЭ сумеет незамедлительно и четко донести до агрессоров простую мысль: вам пора остановиться, отмечено в официальном заявлении представителя российского МИД. Но наша страна не просто это констатирует, анализирует и делает выводы на этот счет. Мы уже сообщали на прошлом брифинге в связи с разрушением в ходе американо-израильской агрессии множества больниц и станций скорой помощи, наличие большого числа раненых мирных жителей, включая женщин и детей. Иран попросил российскую сторону об экстренной поставке медикаментов. Незамедлительно пришли на помощь нашим соседям и стратегическим партнерам. По указанию президента Российской Федерации Владимира Путина 12 марта транспортный самолет Ил-76 МЧС России доставил в аэропорт азербайджанского города Ленкорань на границе с Ираном первую партию запрошенной гуманитарной помощи. Это свыше 13 тонн лекарственных препаратов. Груз был сразу передан уполномоченным иранским представителям, направлен наземным путем в Иран. Мы выражаем признательность азербайджанской стороне за оказанное содействие. Мы всегда оперативно откликались на подобное обращение Тегерана. Так было в апреле того же самого 2019 года, когда северо-восточные районы страны были охвачены масштабными наводнениями. Так было и в феврале 23-го, после разрушительного землетрясения в провинции Западный Азербайджан. В мае 24-го, при проведении поисково-спасательной операции на месте крушения вертолета президента Раиси. Так было и в апреле 25-го, при тушении техногенного пожара в порту города Бендер-Аббаса. Мы будем и впредь помогать дружественному иранскому народу, на долю которого выпали такие страшные испытания. Продолжаем передачу. Нарастание внутренней нестабильности в Иране, рост внешнего давления и обсуждение возможных силовых сценариев все чаще рассматриваются не только как проблема Ближнего Востока, но и как фактор риска для сопредельных регионов. Аналитические центры в США, Европе, России и на самом Ближнем Востоке сходятся в одном. Даже ограниченная военная операция против Ирана или длительная эскалация способны запустить цепную реакцию от ударов по инфраструктуре и дестабилизации приграничных территорий до потоков беженцев и разрушения торгово-логистических связей. В большей степени для Турции, но также для Южного Кавказа, в частности для Азербайджана и Армении, это означает потенциальные вызовы сразу по нескольким направлениям: безопасность границ, экономика, транспортные коридоры и гуманитарная нагрузка. В аналитических оценках Иран все чаще описывается как узловая точка региональной нестабильности, последствия которой выходят далеко за пределы его территории. В Исламской Республике происходят перестановки во власти. В принятии решений усиливается роль силового блока, что может оказать серьезное влияние на Южный Кавказ, сказал в эфире «Спутник Армения» тюрколог Жан Гигамян. Прямо сейчас мы видим, как Иран меняет архитектуру региона. Это значит, что при принятии решений внутри страны касательно соседей он будет руководствоваться одним основным критерием – безопасностью. Этот подход будет касаться и Южного Кавказа, в том числе вопроса так называемого Зангезурского коридора, сказал Гигамян. Если раньше, отмечает эксперт, многие сомневались относительно заявляемых Ираном красных линий, считая, что это лишь переходный подход, сейчас ситуация другая. Теперь ясно, что американское или турецкое присутствие в регионе создаст для Ирана совершенно иную ситуацию. Следовательно, считаю, что позиция Ирана в этом вопросе станет намного более жесткой, отметил Гигамян. Если же Иран выйдет из войны ослабленным, то Турция и Азербайджан еще более усилят давление на Иран в вопросе коридора. По его словам, сейчас в стране идет этап перестановок. Усиливается крыло представителей сферы безопасности. Роль
военных станет намного значимее, чем представителей духовенства и гражданских деятелей. Кроме того, ослабление Исламской республики может привести к другим серьезным последствиям для региона, от масштабного кризиса в сфере безопасности до миграционных потоков. Причем основной, цитата, жертвой цунами может стать Турция. Это касается как курдского вопроса, так и миллионов возможных беженцев, что разрушит и без того хрупкую турецкую экономику. С другой стороны, Анкара и Баку попытаются максимально использовать ситуацию для увеличения возможности воздействия на Тегеран. Гигамян добавил, что это влияние проявляется как на дипломатическом уровне, так и в вопросе активизации некоторых групп внутри страны. Обе страны долгое время конкурировали за влияние в регионе, и эта конкуренция продолжает оставаться актуальной. Турция в Иране рассматривается как геополитический конкурент, а Азербайджан чаще воспринимается как более серьезная угроза, сказал Гигамян. Подробнее все эти темы мы обсудили с политологом Бесланом Камки. Предлагаем вам интервью с ним. Здравствуйте, Беслан Астамурович. Здравствуйте. Фактически больше месяца прошло с того, как начался конфликт, новый, скажем так, конфликт на Ближнем Востоке 28 февраля под кодовым названием «Эпическая ярость». Получается, что Израиль и США наносят удары по Ирану, Иран в ответ атакует базы в Персидском заливе, да, американские. И как вам кажется, к чему сейчас все идет? Есть ли вообще какой-то шанс на деэскаляцию этого конфликта? Да, действительно, больше месяца уже проходит с начала военных операций, да, вот на Ближнем Востоке. Эскалация идет эскалация, вот, динамика, география расширяется. Вот, мотивы у Ирана такие, что она хочет действительно обезопасить на будущее, даже есть стратегическое такое видение, обезопасить свою страну, регион тем, что хочет ликвидировать очаги, вызывающие безопасность, напряжение в этом Персидском заливе, поэтому и вызваны такие активные действия по уничтожению военных баз в странах Персидского залива, то есть не дать возможность иметь такие перспективы в будущем, когда Соединенные Штаты или другие какие-то игроки могут воздействовать на Иран. Поэтому охват он такой широкий на самом деле. Вот. И Соединенные Штаты также не видят альтернативу военным пока действиям, хотя она предложила 15 пункты план соглашения, в котором Иран уже отреагировал на то, что оно чрезмерно, скажем так, не отвечающее интересам, да, реальностям. Поэтому этот план, он, насколько он перспективный, фактически не будет она иметь перспективу в реализации. Другой вопрос о том, что Соединенные Штаты пытаются вот таким образом растянуть время, и вызвать некие, так сказать, возможности для того, чтобы торговые санкции, торговые пути, как бы, лучше сказать так, это все вызвано манипуляцией на рынках, чтобы резко не поднимались цены на нефть. Вот эти переговорные процессы, они как бы дают возможность каким-то образом удержать цены на нефть. Вот этим мотивируются переговорные вот эти манипуляции. На самом деле пока стороны настолько далеки для переговорного результата, переговорных, так сказать, возможностей, что сегодня говорить о мирном урегулировании слишком рано. От деэскалации еще далеко, да? Вы это имеете в виду? Да, реальной деэскалации пока нет установок на чьей-либо стороне. С другой стороны, мы видели, как ярко вспыхнули и мгновенно вспыхнули события в Венесуэле, да, вот, да. И как будто бы сейчас все затихло, да, такое затишье. Может да. быть, это мнимое затишье, да, это тоже другой вопрос. Да. Тут такое невозможно, да? Да, вы правильно заметили, что есть большая разница в этом, да. Здесь иранская реальность Ирана, она другая. Она другая, мы видим, как внешне
угроза сделала еще более, скажем так, интегрированным это население под идеологию такого цивилизационного масштаба, да, что Иран государство, цивилизационное государство. И вот, как было сказано министром иностранных дел Ирана Аракчи, он сказал, что мы страна дипломатии и страна силы, которая может защищать свой суверенитет. Вот и гибкость, и сила, они вот сочетают во внешней политике сегодня, и это мы видим в реальности, да. Да и в принципе сам регион, да, Ближний Восток — это не Латинская Америка, да, это совсем другой регион, который всегда, скажем так, в кавычках славится конфликтами, да. Да, вы правы, да, здесь особенности в том, что на самом деле иранская цивилизация, да, она имеет свой субстрат, который резко отличается от западного такого. И для того, чтобы вызвать определенный запас доверия, это нужно было давно как бы вкладывать вот скажем так, в отношения доверия, да, Запад, Восток, оно-то накапливалось, негативный конфликтный потенциал давно уже в этом регионе. Вы знаете, сколько лет 40 под санкцией Иран находился, да. И более того, ведь нападение в прошлом году в июне в Иран, оно тоже было период переговорного процесса. И вот такое недоверие, оно имеет вот основание быть сегодня, да. И второй процесс тоже, 28 марта, она тоже началась, 28 февраля, вернее. Военная операция началась в момент переговорного процесса. То есть у Ирана сегодня нет оснований для какого-либо доверительного отношения с Западом. И вот этим и вызвано, что сегодня нет никакого консенсусного потенциала, вот, никакого, можно сказать. И на самом деле ситуация очень осложняется, и здесь, конечно же, нужно будет, наверное, со временем все больше консолидироваться мировому сообществу, выражая подлинные интересы и реальные события, которые могут охватить, вот мы сегодня знаем, насколько мировая торговля, насколько ущемляется, насколько сбавилась экономические, так сказать, потенциалы стран, потому что все связано с этим регионом, это ключевой регион, как вы знаете, что там логистические, транспортные, все, так сказать, пути проходят в этом регионе, поэтому весь мир сегодня должен принять усилия, приложить огромные усилия для того, чтобы разрешить этот конфликт. Да. Я хотела бы немножко с другой стороны обсудить эту тему, о том, как влияет ситуация вот на Ближнем Востоке, вот это обострение, которое мы сейчас наблюдаем, связанное с Ираном, на другой регион, вроде бы, хотя очень соседний, да, географический район, наш район, регион Южного Кавказа, возможно, даже не столько наш, сколько Армению, Азербайджан, Турцию, это напрямую касается. И вот как вам кажется тут, как идет вот это взаимовлияние и каково может быть развитие здесь событий? Да, вот действительно Южный Кавказ возникают внерегиональные игроки, что очень, так сказать, негативно влияет на безопасность, на архитектуру безопасности Южного Кавказа. Почему? Потому что вот ослабление, например, Ирана, да, оно резко создаст дисбаланс вот в сдерживании, допустим, турецкого такого амбициозного проекта пантюркистского, да. Иран сдерживал его, сдерживает все еще. Надеемся, что формула 3+3, оно будет иметь свою перспективу еще, потому что как бы там не было вот влияние такой амбициозными проектами там Соединенные Штаты, Евросоюз, Турция, они, в общем-то, вот не совсем адекватно отвечают геополитическим реалиям. Вот сейчас, возьмите, Франция, она беспрецедентно вооружает Армению тоже. Вот, тоже своим присутствием, да, значит, интересы своего присутствия обеспечивает. Так, Евросоюз также, кстати, планируется сейчас 3 мая, значит, саммит в Ереване, готовится большой саммит,
50 глав европейских стран приглашены вот, для того, чтобы обозначить свое влияние в Армении и вот сделать некий также форпост. Все это для того, чтобы вытеснить Россию из этого региона Южного Кавказа. Да. Вытеснением России также занимается вот, альянс Азербайджана-турецкий. Также вот. В общем, я сейчас предвижу такую картину, что Южный Кавказ, то хрупкое равновесие, которое было, да, где вот Россия, Иран и Турция, как региональные игроки, они определяли маломальские параметры безопасности, обеспечивая, да, сегодня вот, чревато тем, что внерегиональные игроки все больше будут определять архитектуру безопасности Южного Кавказа, что, в общем говоря, вызовет, конечно, дестабилизацию. Вот в этом регионе. А вот в этом смысле Грузию это касается меньше всего, так получается? Да, все время вот у нас Грузия особняком как бы остается, вы это все время замечаете. А Грузия действительно двойственное положение. Она, в общем-то, с одной стороны, она ищет союзника в том, что нужно, да, она ищет союзников, но равноудаленным быть везде со всеми, потому что стать в одну сторону ей сегодня явно невыгодно. Ну, так определилась нынешняя власть Грузии, сегодня дистанцируется от западного чрезмерного влияния Евросоюза. Она уже выбрала этот вектор. Я думаю, что этот вектор будет иметь свое будущее продолжение. Ну и, в общем-то, на ослабление Ирана, ну, можно сказать, и плюсы тоже имеет для Грузии. Почему? Потому что тогда актуализируется вот этот транскаспийский коридор, который соединяет Китай, Среднюю Азию и европейские страны. То есть, минуя Иран, да, Иран, если дестабилизируется, то транспортные коридоры, минуя нее, будут проходить сразу через Грузию, Азербайджан больше. То есть это, можно сказать, вот такие выгоды тоже она будет иметь. Но тем не менее, по большому счету, ослабление Ирана, дестабилизация в целом в Персидском заливе, оно, конечно же, негативно повлияет не только на Ближнем, но и на Южном Кавказе. Благодарю вас, Беслан Астамурович, что пришли и ответили на наш вопрос. Спасибо вам. На этом у нас сегодня все. Будем продолжать держать руку на пульсе событий. До новых встреч в эфире.